Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку. Полковник запасу збройних сил України, пілот-інструктор Роман Світан. Пане Романе, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, обожаю всем Давайте почнемо з заяви президента Чехії Петера Павела. Порушення російськими літаками повітряного простору НАТО є приводом для активізації захисних механізмів, в тому числі їхнього збиття. Збивати російські літаки, які порушують повітряний простір. Ну це поки що заява президента Чехії. Пам'ятаємо, він має військовий досвід і військове звання. Але от від чого залежить наскільки країни НАТО наважаться до таких дій? Бо ці згадки про Туреччину 10 років тому це одна справа, але Туреччина має ну там другу за потужністю армію всередині країн Європи, як іноді її оцінюють. От як ви це бачите, і чи це щось міняє? Генерал НАТО, как он является президент Чехии, прекрасно понимает, чем могут закончиться такого рода провокации. Да, даже без злого умысла называется. Но любой российский самолет, особенно который из прошлого тысячелетия, типа МиГ-31, может просто потерпеть аварию в небе любой из стран, рухнуть на город. И представьте, что это будет, если несколько тонн железа, топлива, еще и боеприпасом, а так как особенно МиГ-31К, носитель кинжалов, рухнет на какой-нибудь из европейских городов. То есть там будут серьезные поражения. Во-первых, поражения инфраструктуры, но, ну, естественно гражданского населения. То есть такого рода действия надо однозначно предупреждать. Оптимальный вариант действительно сбивать российские самолеты при заходе в небо Европы. Но для этого надо сначала вызвать, допустим, после вот, даже вот после этого инцидента, который был 12 минут повисели в воздухе МиГ-31 в странах Балтии. Что такое 12 минут? Даже на дозвуке эти самолеты преодолели больше сотни километров. То есть они прошили как минимум воздушное пространство нескольких городов. А это значит уже опасность. Вызвали посла от, либо от страны, где было вторжение воздушное, либо, допустим, от Евросоюза. Оптимальный вариант это от Евросоюза либо от НАТО в том числе предупредили, то есть не просто ноту протеста, а конкретно предупредили, что следующие самолеты или следующие летательные аппараты будут уничтожаться без предупреждения. И как раз вот причина это для того, чтобы обеспечить безопасность граждан Евросоюза или стран НАТО. То есть вот такой подход и дальше, чтобы не было ни у кого никаких иллюзий. И претензий, по крайней мере, уже россияне будут знать, если заскочили даже даже не преднамеренно заскочили в территориальное в воздушное пространство Европы, их собьют и уже будет меньше, по крайней мере, проблем. Как минимум и не, уже не уйдут на так называемые пограничные инциденты, обеспечивая себе те типа прикрытия. Второй вопрос. Помимо самолетов, помимо летательных аппаратов, у россиян же довольно-таки большой Балтийский и Северный флота. То есть, как минимум, в экономические зоны этих стран могут заходить, в том числе, российские подводные лодки, российские боевые корабли. Это тоже надо предупреждать. Следующая провокация как раз может быть на море. Вот попомните мои слова. Где-то в ближайшее время россияне уже практически все перепробовали беспилотники заходили, герберы, ранее заходили, самолеты, вертолеты, вертушка крутилась 4 минуты в, недавно, вот несколько недель назад в эстонском небе. То есть следующие ракеты крылатые, хотя одна уже ракета заходила в Х-55 в 22 году, практически всю Польшу прошила, ее даже не заметили. Ну и, естественно, надводные и подводные корабли. То есть по, к, целый спектр у россиян есть возможностей по провокациям, по, которые россияне сейчас себе чуть ли не в, плановую, в план поставили. Это, это видно, это понятно. Поэтому посмотрим, но без жесткого ответа. Ну, во-первых, надо предупредить, я думаю, уже предупредить. Предупредить, только жестко предупредить, а дальше начать работать над выполнением этого предупреждения. Ну, власне, ця тактика у таких прикордонних порушень і провокацій це ж не нове навіть для Росії. Радянський Союз такими штуками постійно промишляв, що називається, і була та ж сама тактика. У літаків були вимкнені транспондери, і відповідно вони не виходили зв'язок з якимись диспетчерськими службами тих країн, до яких підлітали. І кожного разу, ну що вони з'ясовували, як швидко працює ППО, де саме включаються якісь радіолокаційні… Ційні станції, як саме їх ну, в дипломатичному сенсі, будуть е, типу попереджувати чи інформувати, чи висловлювати занепокоєння? Ну причому зараз вже ж відомо, що навіть Пентагон сказав, що це навмисне було вторгнення російських мігів в повітряний простір Естонії е, в Латвії. Виявили ну, там, герберу на якомусь пляжі, і отаке інше, чи справді такі штуки дозволяють розвідати. Там я не знаю можливості протиповітряної оборони, чи це ще й друга частина, щоб в країнах принаймні східної східного фронту НАТО почалися розмови. все, не постачаємо по поводу України. Треба самим посилюватися. Як ви це бачите в такому розрізі? Ну однозначно в провокаціях є кілька задач. Починає інформаційно психологічні той тобто сіпсолод для давлення на противника і для підняття бойового духу у себе. це теж роль. определенную вторая задача это попытка допустим вы правы в этом смысле попытка ограничить поддержку украины опять же по разным направлениям начиная от поставок вооружений под давлением и естественно возможностью оставить у себя то есть для прикрытия себя ну и третье и тут вы правильно тоже заметили это боевая часть любого любое такого рода провокации дело в том что при выполнении такого рода задачи у противника включается полная вся система противодействия. То есть можно срисовать. Это так называемая разведка боя. То есть когда основная задача, допустим, не захватить противника, не уничтожить его, не взять под контроль определенной территории, а основная задача у разведки боем, основная задача вскрыть огневые точки противника, вскрыть алгоритм, определить для себя алгоритм его противодействия для того, чтобы когда уже основные силы заходили, уже четко понимали, против чего им надо будет бороться. То есть здесь вот эту боевую задачу нельзя сбрасывать со счетов, потому что как раз увеличение по определенному направлению количества спецопераций вот такого плана говорит о том, что идет подготовка к вторжению, ну то есть с точки зрения военной логики. Добре, йдемо далі про те, що вибухає на території Росії Саратов. Це вчорашня новина. Кілька вибухів пролунали. Виникла пожежа, значить, Новокуйбишевський нафтопереробний завод, плюс додатково ще були уражені нафтоперекачувальні станції. Про зростання цін на бензин і дефіцит цих самих бензинів різних уже у багатьох російських регіонах. Інформація. Ці стає все більше. От як ви бачите цю ситуацію в динаміці? Ми щоразу з вами про це говоримо, і поки що воно нібито нібито працює. Як ви це оцінюєте, робота конечно. Ми не просто так з вами кожну неділю подимали вопрос, о том, що треба продовжувати удари по ніфті пігонки російської, по ніфті російської. Це єдиний спосіб для України побідіть в цій війні. Российскую армию можно разгромить, допустим, в Крыму или на сухопутном перешейке и при полностью живой еще Российской Федерации. Ну, почему? Потому что Крым – это оперативный котел географический, сухопутный коридор, ширина этого коридора недостаточно для разворачивания полной системы противовоздушной обороны. И, в принципе, с достаточным количеством авиационной компоненты, его можно пересечь по ну, имеется в виду перерезать, взять под общий контроль с помощью дальних средств поражения авиационного и ракетного э, вооружения. А вот Донбасс мы без развала Российской Федерации не освободим. Там за Донбассом еще 7 тысяч километров тыла российского. И э, выдавить российскую армию из Донбасса, э, допустим, взять его под контроль вернуть наши земли, возможно, только после развала Российской Федерации. Развалить Российскую Федерацию, возможно, как в свое время был развален Советский Союз. Экономическими механизмами, то есть давлением на российскую экономику, в основном она запитана на, те, на поставки тех же потоки тех же долларов там третья, четвертая часть бюджета, которая, которым пользуются российская армия в том числе, и в том числе российские, входящие в Российскую Федерацию республики, потому что они получают часть своей, свою, свою часть нефтедолларов долларов в качестве обратных инвестиций уже из Москвы. Естественно, если прекратить этот поток нефтедолларов, долларов, и республики как минимум идут в свободное плавание, как это было с Советским Союзом в 1991 году. Но, естественно, российская армия так как любая армия это производное для государства, если государство развалится, она просто не сможет существовать, и только после этого мы сможем полностью освободить свою территорию. Потому вот те действия, о которых мы сейчас с вами говорим, мы с вами полгода как минимум говорили об этом, что нельзя было останавливать в марте месяце удары по нефтянке российской. Мы бы уже сейчас бы говорили о серьезных проблемах в российской экономики, но лучше позже, чем никогда. С августа, с августа месяца уже полтора практически месяца идет работа по российским НПЗ, что в конце концов, если опять же никто не остановит, то к концу года приведет к серьезным проблемам российской экономики, придется на Биулины включать печатный станок, год еще не отработают на напечатанных деньгах, а конец 27 -го года, начало 27-го, 28 -го, это и будет крахом российской экономики и дальше начало краха Российской империи. После этого, естественно, начнется уже серьезная наступательная операция наша по освобождению нашей территории. Сейчас можно сказать, что практически все подразделения сил обороны Украины включились в эту, в эту борьбу. Главное управление разведки, служба безопасности Украины, это, кстати, они как раз отработали вот вчера по нефтеперекачивающим станциям, в основном, которые запитывают новороссийские терминалы, новороссийский порт. Работа службы внешней разведки заметно, однозначно активизировались так называемые неравнодушные. Я их так называю по всей территории России, которые также участвуют в уничтожении российской нефтянки. Кто как? Кто спичку поднес туда, куда нужно, кто траву зажег там, где нужно, где проходят трубопроводы газопроводы. То есть идет такая комплексная работа. Плюс, конечно, силы беспилотных систем, мадиара, силы спецопераций себя очень хорошо показывают, в точечном нанесение точечных ударов по российской нефтянке. И сейчас видно такая системность в работе. Системность почему? Потому что есть определенная плановость в уничтожении российских НПЗ, причем уже по повторному, по повторному разу, то есть по второму разу уже пошли по кругу. И правильно, почему? Потому что россияне с помощью в основном китайцев успевают восстановить грубо за месяц-полтора, им надо 3-4 недели минимум, вот так, в принципе, полтора месяца для того, чтобы восстановиться. Поэтому раз в месяц, раз в полтора месяца надо каждый завод еще раз проезжать, выполняя такого рода задачу. Не, не российское ПВО, причем не активное, не пассивное, не в, в полном объеме невозможно не, не может перехватить наши летательные аппараты. Часть проходит, а для того чтобы отминусовать остановить технологический цикл на российском НПЗ, возможно, в принципе, удар даже по одной установке знают уже, где знают какие, в основном это бьют по установкам АТ, АВТ это, это воздушные так называемые колонны, в которых идет крекинг нефти, плюс уничтожают системы предварительной подготовки нефти, где идет обессоливание. То есть без этих двух установок весь нефтеперерабатывающий завод это просто куча железа, железобетона. Вот именно так дело так действует сейчас наши спецслужбы, и динамика ну, в конце концов радует. Добре, давайте тоді про українські перспективи. Але ні, ще хотів одну штуку згадати. Ви про Китай уже, уже згадали побіжно, але цікава була фраза Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, напередодні, що він хоче, щоб афганський уряд Таліби порив, повернули ту американську авіабазу, яку колись американці там збудували. Там навіть була фраза про те, що ця авіабаза на невеличкій відстані від того місця, де Китай виробляє ядерні. Компоненти, от чому раптом такий ревізіонізм, і чи справді американцям, і чи справді ви думаєте, що що американці повернуться до Афганістану і повернуть собі цю авіаційну базу? Що це міняє? Ну тоді можна сказати, що та авіаційна база українська своєму часі це Баграм. В свое время как раз большая часть украинских в составе Советского Союза войск как раз контролировала эту базу, и она была как авиационная. Там была развернута в том числе наша группировка. Потому если уже говорить, чья база, так можно здесь с американцами чуть поспорить. Но то, что у Трампа 7 пятниц на неделе, это уже все прекрасно понимают. То есть его же, это же его инициатива уйти с Афганистана. И это просто выполнил ее Байден, но все весь процесс по выводу войск американских с Афганистана запустил Трамп в свою первую каденцию. А сейчас у него вторая пятница на неделе, то есть обратная уже. Естественно, он сейчас пытается надавить на Афганистан вернуть обратно американскую базу. Туда вряд ли сейчас талибы пойдут на такого рода сотрудничество, либо запросят такую сумму, что у американцев просто не хватит финансов для того, чтобы удовлетворить запросы талибов. Понятно, это попытка надавить в том числе на Китай, ну то есть развернуть ближе к Китаю американские базы, но, скорее всего, она потерпит крах, потому что китайцы тоже на это просто так смотреть не будут, а китайцы быстрее войдут в контакт с талибами, чем те же американцы. Добре, а тепер про українські перспективи. Сьогодні зранку, коли готувався до ефіру, побачив цікавий матеріал про модернізацію дрона. Булава це значить баражуючий боєприпас. Тепер має нові характеристики. Чітко працює на 100 кілометрів. Збільшена бойова частина до 20 кілограмів. Далі ще одна новинка знову ж таки: FP-2 дрон, який теж значить працює, і от була інформація про те. Як чотирма дронами ФП-2 знищили, ну уразили, скажімо так, базу операторів безпілотників Рубікон на тимчасово окупованій території Донецької області, там бойову частину взагалі збільшили до 105 кілограмів, ну і при цьому зменшена дальність до 200 кілограмів. Про Рубікон дуже багато хвалилися росіяни. Наші військові теж кажуть, що там вертикально організована структура. Вони до Волі потужні. Вони багато чого розробляють. Вони багато чого вміють. Не можна недооцінювати ворога. Але ну, по-перше, їхню базу спалив е, Соловйов, тому що е, там зняв сюжет і показав частину приміщення. Окей, тепер відомо де вони в Москві знаходяться. Але інша штука, що вже і наші полюють спеціально по цьому підрозділу Рубікон. Що нам треба розуміти про потужність у цих Рубіконщиків, і, і, і куди воно йде. Вот э, неплохая опция появилась у FPV2, э, FP2 за счет уменьшения количества топлива, если задача стоит идти на небольшую дальность в качестве оперативного дрона увеличивается боевая часть. Это очень хорошая опция. Почему именно так? Для того чтобы не сбить, не переместить центровку летательного аппарата. Это очень важно. Дело в том, что просто увеличить, допустим боевую часть не, не невозможно, да даже за счет того, того же топлива, не изменив центровку. А вот именно в этом дроне изначально стартово была заложена вот такая опция, э, которая дает возможность 100-килограммовую, грубо, 100-килограммовую авиационную бомбу, ну до, до сотни килограмм боевая часть увеличена. Это тафап 100 практически. То есть 100-килограммовую авиационную бомбу принести в, в, в на, завести на цель. Цель выбрана правильно, грамотно. Дело в том, что Рубикон это примерно, ну это тахи мадьяра по-русски -по примерно так, если для понимания процесса. То есть это очень серьезнейшее подразделение со своей со своей производственной базой, со своей базой подготовки пилотов, расчетов, в том числе. И их бросали на самые такие серьезные направления, которые они там показывали довольно-таки положительный результат. Вот одно из направлений, где работал Рубикон, это, допустим, та же Курская, Курская, операция наша. То есть давление было серьезнейшее. Плюс работа по левому берегу, ну вдоль левого берега Днепра, по правому берегу тоже очень много проблем для нас принесли. Части Рубикона расположены сейчас, в том числе на Запорожской атомной станции – они прикрываются запорожской атомной станцией, выполняя боевые задачи на правом берегу в районе Никополя. У нас Никополь каждый день практически под постоянными ударами дронов, Рубикона в том числе. Естественно, как только было вычислено с помощью средств, у нас есть очень толковые средства радиотехнической разведки, как только было вычислено штаб-квартира Рубикона на дальности, от которой позволяют ее уничтожить, был нанесен удар вот этими дронами. FP, FP2. И по, заявлениям местных, я Донецкий, по-моему, кое-что знаю, попали туда, куда надо. То есть война была так стоял довольно-таки серьезно. Добре, ну і власне, те, що зараз вже виробляються деякі засоби ураження, так званого модульного типу, де можна о, там, я не знаю, якось там перебудувати щось, але воно як пазл такий складається. Більша бойова частина, менший запас палива. Те ж саме я розумію, що це не про авіацію, але от е, значить толока, це безпілотна субмарина, але там теж сказано, що її довжина може бути там від 4 до 8. Метрів здається, ну і бойова частина різної ваги. Чи правильно я розумію, що зараз в оборонці оцей підхід до модульності, коли один і той самий, по суті, виріб може являти собою лінійку абсолютно різних виробів залежно від конкретного призначення? Ось тобі такий же корпус. Ну, якщо говорити про цю субмарину, ось всередину вставили ще один блок. Це буде там блок живлення, наприклад, на додаткові там тисячу кілометрів чи скільки. Якись там бойову частину знову ж таки ось сюди доставили. Ось вона стала більшою, але все одно збалансовано працює. Оця підхід модульний до розробки до розробки безпілотних засобів ураження, чи це є таким показником нашого моменту зараз говорять, тому що конструктори, які розрабатували ці апарати: і підводне, і надводні, і воздушний, в тому числі, вони смотрели на перспективу. То есть действительно толковые ребята, которые поняли, что может быть нужно армии, допустим, по разным, по, по разным направлениям. Мы уже вложили в само, даже, даже в тех задания, скорее всего, была вложена именно такая, такая задача за счет количества топлива увеличивать, допустим, боевую часть, либо наоборот за счет боевой части увеличивать количество что дает возможность пройти аппарату дальше, подводному, надводному, воздушному, дальше выполняя определенную боевую задачу. Это очень, очень грамотный подход, именно такая модульность. И сейчас он нас неоднократно выручал. Почему? Потому что ну, толку нет нести там лишних 100 литров авиационного керосина, если можно туда заложить 100 килограмм взрывчатки, то есть за, за счет этого как раз керосина. Очень грамотный и толковый подход. И он, он, я думаю, в ближайшее время мы увидим все-таки наконец-то анонсированные наши средства поражения. За последний год-полтора слишком много было анонсов. Переанонсировали, я бы так сказал, анонсисты с этими, с этими процессами в информационном потоке. Но в конце концов мы должны уже видеть работу. Не фотографии, не видосики, анонсики, а именно работу средств поражения, которые в принципе мы могли бы уже давно Увидеть. Так как ракетная страна, в конце концов, мы могли бы уже и видеть и те же баллистические ракеты. Ждем, ждем в конце концов работы громов по определенным дальностям 300-500 километров. Я думаю, когда-то дождемся, и фламинго, который будет не совсем розовым таким предвестником заката уже Российской империи, если он будет в больших количествах. Ну, и толока, само собой, что такое 5 тонн взрывчатки. Да 5 тонн взрывчатки на воздух поднимет как минимум половину пролета того же Керченского моста. А пару таких толок, если зайдет в бухту Новороссийска, там от этой бухты ничего не останется. Россиянам придется опять искать новую бухту для разворачивания остатков Черноморского флота. То есть в принципе, у нас очень хорошие перспективы. Мы можем, мы ракетная страна, в конце концов, мы в свое время делали СС-18 Сатану, от которой тряслись все НАТО. прекрасно понимаю, что там от 11 до 15 тысяч километров, если забрасывается 9-тонная боевая часть с круговым вероятным отклонением 450 метров, то мало не покажется ни одной базе. То есть ми можемо це все делать, Ждем просто в конце концов і не и а ждем применения средств поражения, которые мы, о яких ми полтора года говорим. Дякую, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був полковник запасу збройних сил України, пілот інструктор Роман Світан. Шановні коротка пауза. Новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.